Вот такой мангальчик у меня получается. Просто мангал, без ничего, без печки, без столешниц, без раковины. Дровница, мангал 75 на 45, это будет рабочая поверхность. И вот так вот это все у нас выглядит. Красота, класс. Кирпичик красивый, структурный, интересно смотрится. Сейчас следующий этап у нас сделаем арочку и погоним внутренние шамотные дров вверх. Класс, едем дальше, работаем.